стоя на костылях и не видя на один глаз, построить дом, вырастить двоих детей и всегда оставаться защитой и опорой для всей своей большой семьи. Родить шестимесячную дочку весом 840 грамм и в домашних условиях выходить малышку. В один момент узнать о долгожданной беременности и о страшном диагнозе. Стать мамой для внучки и сиделкой для собственной дочки. Все это маленькие истории одной большой семьи, семьи вынужденных переселенцев, которые уже не один месяц скитаются из города в город, с одного места жительства в другое. Приняют вот рядом, мы же как раз вот в этом районе, где Песни находятся. Оттуда легко долетает до нас, отсюда туда летит хорошо. А если сидишь вот так одетый на диване всю ночь, телевизор включишь и сидишь с матерью, сидим, оно а ну, Идешь, если попадешь, успеть на улицу выскочить, если будет гореть дом. Ну, если прямое попадание, то уже не туда не будет. Вот град тот, который взрывался у меня возле дома, ну, такие вот мятенькие вот и все. А тот, что не разорвался, тот, тот он метр с чем-то или сколько, он полностью туда как землю забурился. Я говорю, да, утром, когда прилетели сначала гу-гу, потом бру, я думал, вертолет расстреливает. А потом оказалось, просто забурился, он землю звук такой был какой-то. Буровая штанга, входит в землю, так, эти снаряды. Мы когда выписывались с больницы, уже были как бы блокпосты, кругом, я помню, полили колеса, мы ехали с больницы. Вот, можно сказать, ну, как форточки уже вылетали, открывались. Такова, Они, уже, все. да, постреляли. Она раз перепугу, Киру как ухватила в руки, рядом ухнула, и прижала, я думаю, она задушит ее. Да. И я туда... была инициатором, можно сказать, чтобы уехать, потому что после одной ночи очень испугалась за ребенка и вообще за всех. И я начала всех настаивать, чтобы уехать. Мы уехали. И хорошо, что уехали. Буквально через сколько? Через месяц, даже меньше у нас там повылетало все. Недоношенная у нас на три месяца почти. 28 недель. У меня была преклампсия в тяжелой степени. Почки, да. давление. Но мы успели отлежать в больнице эти три месяца. Иди. Выписались. Ну, да. выписались тоже неволе, потому что эту больницу закрывали на мой Да, на И нужно было в другую больницу. А в других больницах вот этот второй этап барокамеры, не было. Ну, решились домой. Кислородную подушку купили, купили этот ингалятор. Ну уже сами дома держались сколько надо. страшнее, наверное, там было оставаться, когда мы уже решили в погреб опускаться, ночевать. Подумали об этих детях маленьких, и Алену, как ее погреб глубокий по ступенькам, как носить туда-сюда тягать. Скажите, вы когда сюда приехали, Алена ходила еще? А разговаривать не разговаривала? она после родов еще так немножко вот Сережа звонит там вечером она как там Маша ну может спросить еще там несколько слов говорила а потом уже Шесть. у нее работа такая была на ногах все время она да, в магазине продавцом угу. старшим продавцом в хлебном отделе и постоянно ж на ногах там такой магазин большой бум там же вообще не присесть нигде никак вечером придет ой все болит и спина болит и все наверное, из-за того, что на ногах все время. Потом уже до того, что спинка вот болит и все повели. А у нее там как грыжа 3-4 были поясничного отдела, позвоночника грыжи. Назначили нам лечение, там физпроцедуры, такое покололи. Оно что и не легче. Потом начала левая ножка, стала чувствовать, что она ну, как имеет там она вот как немножко не владеет. И она сама уже это почувствовала. Потом левая ручка. И нам уже тогда направили к нейрохирургу на консультацию. Ну, мы поехали в больницу Калинина показаться. Он посмотрел это там, потом говорит, от грыжи таких признаков симптомов может быть. Это вот эмоции есть на Машу, там это бывает, качаю ее, качаю, она такая, что уже весом 10 с лишним килограмм. Я говорю, я уже не могу, у меня руки уже не выдерживают. Спит, выворачиваешься, я говорю, говорю давай, я говорю, все, настрой. Возле Алены стояла, качала ее. Все, не хочешь? Остановись, иди куда хочешь. Угу. Так она как раз плакала. Я говорю, Алена, да я же ее не обижаю. Просто поставила, говорю, распать. Не хочешь? Все, до свидания. ребенок первый желанный был. И вот там консилиум мы собирали, врачи все, и дали добро, чтобы она рожала, все будет хорошо. Один единственный врач сказал, что она может остаться лежать. Дочки выделили, она попала в государственную программу лечения рассеянной склероза. Хотя и первичная, но у нее очень тяжелая степень, поэтому ее включили в программу. На три месяца выделили лекарства. Но их не успели капать, потому что она после реанимации была ослаблена. Потом через полтора месяца мы приехали в связи с военными действиями, что там раненые, туда-сюда, с автоматами. Давайте чуть, -чуть подальше. А потом созвонились, узнали, что лекарств этих уже нет. Их уже кому-то отдали. Ну, война есть война. Вот основные лекарства, дорогие иммуномодуляторы, которые ну, мы как-то брали разновидность, это самая дешевая получается. Одна капельница, вот три капельницы назначили, 5600 гривен. 400 грамм жидкости вот прокапали. А там есть еще дороже лекарств. Вот их выделили бесплатно, но их уже нет. Как оно получится, если военных действий не будет, затихнет война? Домой хоть, восстановить дом. Все-таки там, если больница заработает, может дочке какая-то